Слушаю ваши впечатления о морской прогулке. Впечатления. Я ждал больше, думал, будет риф Покруче. Погуще? Так был густой. Просто не было рифовой стены. Риф идет стеной. Ну, стеной, это Это другое место надо ехать, где дайверы ездят. Не, на такси здесь есть пляж. У них все очень смотрели. Нет. Это чтобы рифы были цветные. цветные. Цветные были. Скучные? Я тебе покажу самых цветных. Тебе показалось скучные? Рифы. Там были фиолетовые, желтые, зеленые, и белые, и коричневые. Ты хотел еще цветнее, да? Ты хотел как на этих, на постерах, на плакатах, да? Я беру интервью. Мне понравились кораллы, особенно кружевные.